Добрый день, любители сладкой ягоды. Сегодня мы к вам подошли к одному гибридной форме сорта винограда. Называется «Подарок Беларуси». Автор Калугин Виктор Михайлович. Очень перспективная форма и очень-очень интересные вкусовые качества его. Хоть и гармония, но он хрустящий. Ягода пальчиковая, урожайно. Флагман, подарок Белоруссии Днепровский сувенир. Это тройка самых лучших сортов, всех гибридных форм Виктора Михайловича. Смотрите, какие ягодки вот. ягодка яка. Хорошие, красивые. Гронки это маленькая громка, после весенних заморозков только одна громка выкинула и то на замещающей почке. Я думаю, что можно садить его. Он устойчив к заболеванию. И перспективная форма, гибридная форма. Пожалуйста, если надо вам лазу, заказывайте телефон.